Всем привет! Такая вот замечательная вещь для пайки баков, радиаторов, всяких металлов, сплавов. Советский электрический паяльник. Вот эта часть жала в него медна, вот эта часть латунна, соединяется болтом, и внутри это наполнение. Лет 20 назад этот паяльник был электрическим. На нем была намотана ткань и нехромовая нить. Нагревался він от сети 220 вольт. Потом нехром перегорів, и я пользовался ним як обычным паяльником. Нагревав его в горне, на электропечке, на газу, на чем только можно. Он такой довольно такой массивный, вес у него больше чем полкилограмма, где-то до грамм 750 где-то точно, потому что такой массивный, тяжелый. В общем, решил я его попробовать восстановить. В интернете по этому поводу информации практически немає. В общем, никто этим не занимается. Что с этого получится, сам не знаю. Ну, в общем, побачим. Итак, для начала купив на рынке асбестову нить. Стоит она недорого. В общем, выматываю пару жилочек. Так, проверим, як она держит тепло. В общем, бачим, що ми її гріємо, вона у нас не горить. Отлично. Итак, дальше наматываем на паяльничек. Так, есть такое дело. Отлично все получилось. Хотел вначале я купить ткань. Ткань очень дорога. По крайней мере у нас. Ткань я нашел в одном месте. В общем, 220 гривен. Ну, там полосочка такая, что совсем маленькая. Ткань я не стал брать, потому что паяльник на 220 вольт, 200 ватт можно купить там за 400 гривен. В принципе, я посчитал, что выгоднее не брать ткань, потому что она сильно дорога. Поставил болт и теперь зажимаю. Ну вот, все отлично получилось. Теперь нагревательный элемент. Вместо нехромовой нитки заказал я в интернете за 45 гривен воздушный тен. Длина его 80 сантиметров. Вони есть по длине разные. Я померил, посчитал, мне 80 сантиметров будет в самый раз. Есть от 50, по-моему, сантиметров до 3 метров. Этот тен дешевый. Цена его 45 гривен. И производитель пишет, что він гибкий. Там совсем не гибкий.
Нитка номер 2. Еще надо одну трубочку и чуть-чуть докрутить. Намотав я тен воздушный, згибающийся, повторюю ще раз. Так у мене все получилось. Тепер надіваю його на паяльничок. Вот так, все прекрасно получилось. На край проводов ставлю концевочки. Надеваю термоусадку. И обжигаю зажигалочкой. Импровизированный кожух с цинковочкой.
прошло минуты 4-5 примерно. Паяльник нагрівся, став красний. Так, зажав я дві деталі з нержавейки. Мажу ортофосфорной кислотой для паяния. И сразу прям не жду, начинаю пробовать паять. Начал опаивать я трубку, и на самом интересном месте сгорел мой паяльник. В общем, греет он хорошо, даже чересчур. Он нагревается до красна. Чтобы эта система работала, надо ставить понижающий трансформатор. 220 вольт, тен воздушный, нагревается до красна сильно. И за счет этого, ну конечно и тен самый дешевый я брал, 45 гривен. Но суть не в том. Чтобы все это работало, надо ставить понижающий трансформатор. В общем, есть у меня еще задумка насчет этого паяльника. Буду я ее ремонтировать дальше. Ну а пока все так получилось, что не получилось. Что ты тут поделаешь? В общем, отрицательный эксперимент тоже эксперимент. Будем продолжать дальше с ним. А пока всем пока.